много тех героев, чьи неизвестные имена навеки их дело собой свой край. Неведомая война. Они сражались беззаветно, патрон по сене береги. Их имена приносят ветром, печально ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля. Вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплатит, придя в могилу той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли, Колю мы. Мы помним это горе, и осталась в памяти война, и русские в родное поле были сот ветром имена.